Больше всего мне не хочется находить боеприпасы и оружие. Но вот сегодня я нашел пистолет. Такой вот пистолет. Било фольгу 42-45. Вот она монета. Ну, современная, наверное. Нет, Советский Союз. 20 копеек рамочник. 50 какой-то год, наверное. Тридцать девятый, что ли. Да, 20 копеек 39-го года. В принципе, довоенная монеточка. Вот такая вот буква И. Я думаю, это И. Это же непонятно что. И. В общем, И. Ну вот, тут раз нашел лемех. Сейчас сразу 2 штуки попались. Ну не так давно лежат, или земля такая хорошая. Сохран у них хороший, не сильно ржавый. Вот раз я поглубже нашел. 2 штуки вот в одном месте лежали. Да, такой недавний слом лемешков. Прям песок. Ну почти земля вся. И вот такую вот серьгу. Так камень красивый, конечно. Серьга. Ну, я думаю, советская бижутерия. Серьга или запонка, как правильно. Не знаю, что это такое. Запонка, наверное. Вот так. Красивый камень. В общем, походил сегодня нормально. Вот здесь по этой лощине ходил. Ну, в основном и с этой стороны был немножко. Вот. Лемех убрал. Багажник. Вот что нашел. 2 пятака 61-го года. 3 копейки 80-го, 52-го и 56-го, но убитые в хлам. 2 копейки убитые 61-го года. 2 копейки не разглядеть год. Просто где год стерто до основания. Копейки 74 и 72 год. 2 ключа. Один от завода ЧТЗ, Челябинский, тракторный завод. Второй не знаю, от ЧМК, наверное. Пуговица вот такая одна. Какой-то рисунок внутри непонятный. А снаружи лысая. Артефакты — это вот такая проволока медная. Нож. Подшипник, обойма от подшипника, походу. Потом что, алюминий, пробки, вот ложки, кусок алюминиевый. Кусок алюминия, вот это не знаю какой-то. То ли латунь, то ли медь, непонятно. Вот один язычок попался. Напряжусь, копать этих язычков просто тьма. Вот это вот сплавленный алюминий какой-то. Это вот кусок свинца. Вот это вот кусочек свинца. Тут пломба какая-то была, непонятно. Что-то на ней там, ну и дырочки какие-то, отверстия. Нашел вот сосок. Привет, сосок. Сосков. Саша. Вот такие находки. Буквально за 2 часа. Ну, батарейку посадил мне, потому что батарейка была слабая. Не стал заряжать, думаю, надо досадить до конца. Да посадить. О. Вот так вот.
Ну, главное это, наверное, сосок. Переехал немного на другое место. Шел и такой как бы тонкий сигнал. 92 как бы. Ровный был. Почему-то я думал, что это железная пробка. Но это оказалась монета. Монета. Как мне кажется, что здесь залипуха. Еще должна быть еще монета. Потому что эта сторона очень сильно хорошо сохранилась. Пролетарии всех стран, присоединяйтесь. 15 копеек, что ли? Да, 15 копеек. Или что это? Да, 15 копеек. Год 28, 1928. Я понимаю, это серебро. Потому что вот он, белый металл. Чуть-чуть. Тяжелая монета, не алюминиевая. Я так понимаю, это первое мое серебро монетное. Не пойму, какой год. Или 28-й, или 20-й год. Зачет. Какой-то мужик по лесу бегает. Ну, прям мужик такой лет 57, что-то. Каждый шорох оглядываюсь, думаю, что он тут делает. Да, 92-й сигнал, я думаю, все-таки это серебро. Потому что, ну, не было еще у меня монет, чтобы на 92-м сигнале. Я предположил, что тут, как его, залипуха. Ну, белый глянец. Скорее всего, нет, это не залипуха, это просто серебро. Серебряный монет, поэтому такое хорошее сохранение. Ладно, дома будем оттирать, смотреть, что это за монета. Но все равно, все-таки зачет. Ставим вот такой вот. Не вот такой, а вот такой лайк. Лайк. Всем удачи.